Привет, меня зовут Марк, мне 5 лет. Я этого робота сам сконструировал. Я сейчас покажу, как его надо включать. На вот эту вот среднюю кнопку. Я покажу, как он работает. Смотрите, сейчас направлю. В прошлом видео я не туда направил. Вот. Мы второй снимаем. Вот. Это мой робот. Пока меня звали Марк. Подписывайтесь на наш канал. До свидания.